Здравствуйте, дети! Сегодня у нас очень интересное занятие. Занятие называется «На дне моря». Вот какое наше занятие. Ребята, я знаю, что вы очень многие были на море, и очень много впечатлений мне всяких рассказывали о море, о жителях моря, о морских каких-то водорослях или рыбах интересных. Очень интересно рассказывали о скатах, о медузах, вот кто был на море. Даже рассказывали о гребешках волн, какие волны ходят по морю, какой ветерок теплый, какое небо такое голубое, прозрачное. И небо отражается в море, какого цвета небо, такого цвета море. Небо, если очень голубое-голубое, море голубое или зеленоватое. А когда уже небо начинает, как будто бы тучи какие-то, тогда и меняется и море. Это называется тогда шторм на море. Но мы с вами будем сегодня изображать, кто живет на дне моря. Вот тут мелкие разные рыбки, камушки, ракушки, вот такие вот с моря. Здесь еще песочек даже есть. Вот что мы будем сегодня с вами изображать, ребята. Вот такие вот у нас есть рисуночки. Вот рыбка на дне моря, вот черепаха, вот морской конек. А еще, ребята, очень много разных жителей на дне моря бывает. Посмотрите, сколько много разных. И вот, ребятки, вы выберете, кого вы будете сегодня лепить на дне моря. Здесь ведь есть разные очень, вот, посмотрите, кто здесь есть. Ой, какие интересные всякие животные, рыбки. Посмотрите, какие рыбки. И медузы. И разные интересные морские звезды, и скаты. Много всего интересного. Вот мы с вами начинаем работать. В работе будем использовать такие приемы, как раскатывание, расплющивание, формирование рыбок. Капелька. Будем лепить, использовать такой прием, как капелька. В данной работе нам понадобится обязательно тесто. Тесто как простое, так и цветное. Могут понадобиться нам ракушки, которые мы настоящие можем на дне моря прикрепить, камушки какие-то. Можем это сделать с помощью и нашего теста, как простого, так и цветного. Ребята, мне бы хотелось узнать, а какие же у нас есть моря? Как вы скажете мне? Правильно, есть Черное море, есть Азовское, Балтийское, Мертвое, Средиземное море. Вот и есть еще и океаны, Тихий океан, Атлантический океан, конечно. И вы многие бывали уже на разных морях. Назовите мне, пожалуйста, кто на каком море был и свои впечатления об этом море. Я буду ждать ваши послания ко мне на сайт Дворца. Ребята, в данной работе нам понадобится простое тесто, цветное, я уже повторяю. Для того, чтобы нам сделать простое тесто, нам понадобится мука, вода, соль. Ребятки, попросите у родителей емкость, где мы будем замешивать тесто. Родители у вас очень хорошие, добрые, они всегда все вам помогают и разрешают. Спасибо родителям. Ребятки, оденьте фартуки, нарукавники, возьмите емкость для замешивания теста, возьмите 2 стакана муки, стакан соли, стакан воды, и мы с вами замесили такое чудесное тесто. Вот оно какое тесто, вот какое эластичное, не прилипает к рукам, очень хорошее тесто. И это тесто мы храним в мешочке целлофановом, чтобы оно не заветрило. Тесто мы приготовили. Давайте, ребята, приготовим рабочее место. Для рабочего места нам понадобится дощечка или клееночка, бумага или картонка, понадобятся краски, понадобятся влажные салфетки, стеки, клей, кисточки, цветное тесто, вода. Ребята, нам нужно будет выполнить на дне моря, работу на дне моря. Мы можем взять листочек и уже заранее нарисовать
дно, а потом будем создавать наши образы. Мы можем и рыбок выполнить здесь, слепить, можем водоросли, камушки, ракушки слепить, что вы желаете. Ваши впечатления, вот вы если были на дне моря, что вы там увидели, то, пожалуйста, и слепите. Выполняем работу. Мы технику безопасности с вами вспомнили. Клей кушать нельзя, стеки передаем тупым концом, пользуемся влажными салфеточками, протираем руки, после работы моем руки. Тесто соленое кушать нельзя. Про моря мы с вами поговорили, и давайте сейчас мы с вами будем лепить тех рыбок и тот мир морской, который находится на дне моря. Берем кусочек теста, раскатываем его, разминаем, раскатываем в виде капельки. Вот у нас получилась такая большая капелька. Из этой капельки начинаем формировать рыбку. Здесь будет голова, здесь у нас будет хребет, мы можем из целого кусочка лепить. Это будут плавники, а здесь будет хвостик. Вот такая рыбка у нас получилась. Посмотрите, ребята, рыбка может быть хитрая, она плывет и с изгибом хвоста, и шевелится. Вот какая рыбка интересная. Мы ее прикладываем на наш листочек. С помощью стека можем сразу определить, где будет голова, глаз. Делаем ей ротик, вот хребет. Также делаем рельефный с помощью стека, плавнички, хвостик. Чешую делаем обратной стороной стека. Вот так. Вот мы уже с вами выполнили, как бы одна рыбка у нас уже готова на дне моря. Мы можем использовать и ракушки эти, положить какие-то ракушки. Все это должно закрепляться с помощью клея или специального клея, который будет у нас приклеивать данные вот такие вот морские наши ракушки. Берем еще кусочек теста, также формируем рыбку. Мы можем ее пальчиками сформировать рыбку, можем раскатать. Смотрите, вы умеете, ребятки, лепить рыбок. Вот опять рыбка получилась. Также прикладываем. Еще берем кусочек теста, также формируем рыбку пальчиками, лепим, как скульпторы, или раскатываем на ладошке, приплюснули и формируем, где будет хвостик, где плавнички, где голова, еще приложили. Еще берем кусочек теста, также формируем рыбку. Вот получилась еще рыбка, как камбала. Можем с помощью теста слепить камушки, ракушки. Можем использовать эти ракушки морские настоящие. Когда вы будете считать, ребята, что ваша работа уже готова, вы как будто бы все уже сделали, сформировали, тогда берете клей и начинаете приклеивать. Берете кисточку и приклеиваете свои работы. Если где-то работа вам что-то где-то не понравилось, вы ее можете переделать. И когда вы кисточку кладете на салфеточку, чтобы кисточка не пачкала стол. Если вы считаете, что вот рыбку мы с вами уже одну сформировали, где-то рыбка не сформирована, вы приклеили, данная рыбка находится в данном месте, где вам желается, вы тогда еще прорабатываете все стеком, чешую, хвостик, чтобы это была уже сформирована рыбка. Пожалуйста, все дорабатывайте. Вот, хорошо, все сделали. Приклеивайте камушки, ракушки. Ребятки, эта работа очень интересная, увлекательная, когда вы лепите на дне моря, выполняете эту работу. Вот так у нас получается. Если что-то отклеивается, приклеивайте снова. А сейчас можете взять краски и раскрашивать так, как вам желается. Если вы лепили не из цветного теста, можете взять зеленую краску, нарисовать водоросли. Вот дно моря какое-то, подрисовать дно моря.
аккуратненько работайте. Также используйте при том, когда вы работаете с красками, кисточку. Если лишняя вода, влага с кисточки убираете. Можете рыбок начинать раскрашивать. Можете раскрашивать, делать как золотые рыбки, коричневым цветом, голубым. На дне моря бывает очень много разных рыбок. И нарисуйте, пожалуйста, водичку, чтобы было видно, что это все-таки у нас вода. Мы рисуем тему нашего занятия на дне моря. Можно еще дать нашей работе подсохнуть и дорабатывать еще нашу работу. Пока у нас получается так. Вы можете доработать эту работу в таком порядке сделать. Можете сделать одну рыбку на дне моря. Можете рыбок спрятать в камушках, как они в гротах находятся. Можете сделать вот такого морского конька. Вот наша работа на дне моря. Ребята, пошлите мне свои работы. Я буду ждать их. Мы сделаем выставку ваших работ на дне моря. Пошлите мне, пожалуйста, какие моря вы знаете, какие мы еще не назвали, на каких морях вы были, расскажите свои впечатления. Работы все ваши будут оцениваться и посылаться на выставку, как всероссийскую, так и международную. Работу, которую вы выполните, можно будет еще и оформить в рамочку, взять рамочку, положить, и работа будет у вас в рамочке. Вы можете ее даже оставить дома, повесить на стенку. Будет все очень красиво. И будет вам такое впечатление, что вы были на море, все свои ощущения и впечатления отобразили в своей работе. Спасибо вам, дети, спасибо, родители, за то, что вы помогаете детям. Ребята, молодцы. Вы всегда работы выполняете красиво, творчество свое проявляете. Я очень вам благодарна за это. До свидания, дети.